Весь мир – театр, и люди в нем – актеры. У них свои есть выходы, уходы, и каждый не одну играет роль. Эти слова Шекспира, похоже, знакомы нам с раннего детства. А ведь и правда, все мы играем свою роль в этой жизни. И причем роль может меняться. И меняться с возрастом, ситуацией. И от того, как мы сыграем эту роль, так и сложится наша жизнь. Итак, внимание, третий звонок. Каждое лето с неба падает дождь и освежает наши страсти. Точно такой же, как и я, человек, где-то находит свое счастье. Точно такой же, как и я, человек, где-то находит свое счастье. Каждую ночь звезда на небе встает, полная доброго сознания. Если она однажды вдруг упадет, я загадаю ей желание. Если она однажды вдруг упадет, я загадаю ей желание. Это желание, чтоб добро на Руси сразу ворвалось во все двери. Всем расскажу, что лучше нету страны, как только сам в это поверю. Всем расскажу, что лучше нету страны, как только сам в это поверю. Добрые люди говорят, не тая, сбудется все, о чем мечтали. Дочь не поймет, зачем чужие края, люди с России улетали. Да только дочь не поймет, зачем чужие края, люди с России улетали. Жду не дождусь того счастливого дня, веру в него ничем не снизить. Все хорошо, вот только знать бы, чем я сам этот день могу приблизить. Ой, все хорошо, вот только знать бы, чем я сам этот день могу приблизить. Здравствуйте, меня зовут Ирина Тихановская. Совсем скоро, а точнее с завтрашнего дня, на телеканале «Видное ТВ» начнется показ многосерийного фильма «Третий звонок». И сегодня вечер со мной у камина проведут его создатели и герои, которые снялись в этом сериале. Разрешите вам представить. Вячеслав Сикора, он артист и режиссер этого фильма, Любовь Руденко и Евгений Воскресенский. Это те, кто снимались в этом фильме. Ну и прежде чем мы начнем разговор, давайте по традиции я угощу вас чаем. С удовольствием. С удовольствием, да. Тогда Давно ничего не ел. Добрый всем вечерочек. Добрый вечер. Ну, вечер. Между тем, вы уж мне расскажите, как, собственно, судьба вас свела, как вы познакомились? Любаня, давай. Ну, может, Слава начать с того, как он со мной познакомился изначально на кинофестивале «Созвездие», да, много-много лет назад. Да, но как все равно первой актрисой, которой я предположил свое, как бы, сказал, что чем я хочу заниматься в будущем году. Да. Вот, это была Любовь Руденко. Такой был провокация в сторону актрисы. А не хотите ли вы сняться у молодого начинающего режиссера? Не страшно ли вам будет попробовать человек, который еще ни одного фильма не снял? Да, а вообще у меня первое свидание со Славой произошло на закрытии кинофестиваля, или даже на открытии кинофестиваля «Созвездие», да, в городе Тверь. И знаете, бывает так, вот на банкетах только рюмочку подносишь, сразу какой-нибудь папарацци тебя, значит, из-под стола фотографирует, а потом в газете, какой не буду давать рекламу этим газетам, название, и написано, значит, вот как артисты развлекаются на открытии фестивалей. И вот я смотрю, там как папарацци, щелк. И я спрашиваю подругу свою Оксану Сташенко, актрису, я говорю: Ксюша, ты не знаешь, по-моему, папарацци, давай рюмки под стол. Она говорит: да успокойся, это Славка Сикора из Беларуси, он актер, хороший парень, он наш, он потом фотографии нам подарит. И как-то так, благодаря тому, что Ксюша сказала, Ксюшу я люблю много лет, и с ней дружу, я ей доверяю. Да, я как-то
очень легко отнеслась к присутствию Вячеслава за нашим столом, и потом мы уже объединились, как бы московские актеры, не московские актеры, и у нас такой же какой-то такие семейные посиделки возникли. И вот вдруг как-то, значит, Слава мне рассказывает про то, что у него есть такая идея, желание, да, снять свое кино. И, ну вот как мне потом Слава сказал, не знаю, может быть, он сейчас скажет, что это не так, я первая, кто в него поверил. Вот не знаю, что, почему, но, видимо, сила убеждения такая, но актер еще хороший. Ну, я поверила почему-то сразу в него. Я постеснялся предложить там роль большую Любани, потому что, ну, московские актеры дорого стоят, поймите. Да. Ой, и да, я написал замечательная история. небольшие эпизоды. Да. И Любовь дала мне понять, ну, как бы, что ты так мало на меня рассчитываешь, ну, как бы, а я стеснялся, я уже знал, А сколько снимали-то стоит. мы в Могилеве, в Беларуси, причем Да, про Женя, московских вас еще не артистов. было в ты проекте. понимаешь? Тебя, Женечка. Да. Нет, Я одного нет, ты говоришь про актера не мог московских, потянуть, ты говоришь а про двоих тем московских, более. про московских артистов, потому что снимали мы в Беларуси, И в так Могилеве. Актеры да. со званием, Да. Да, и уже так получилось, заслуженные. что я Нет, написал, самое год интересное, писал тогда я сценарий. еще была незаслуженной Незаслуженные артисткой, тогда да. были, вы И то незаслуженные. Ну, стеснялся, все равно, понимаете? медийные были, Ну, уже, да, ну, конечно, уже много Но было на работы. заслуженное я вообще даже не рассчитывал. И тут получилось так, что на одну из главных ролей написано для своего друга, кстати, тележурналиста, Мужская роль. мужская роль директора театра. Он почитал сценарий, и мне за 2 недели до съемок говорит: Слав, ты знаешь, настолько сильная роль, что я, говорит, боюсь тебя подвести. Я говорю, ты меня уже подвел. Я остановился на светофоре. То есть по телефону он мне говорит, и я остановился на светофоре. Как заряжается фильм, я пишу конкретно под типаж, конкретно под человека роль, так как сценарий я сам писал. Под конкретный характер, под конкретную фактуру, все, да. И он мне человек говорит, я тебя подведу. И я звоню Любе и рассказываю эту ситуацию. Люба, ты просто сейчас обязана быть директором театра. И вот тут-то Люба Читай раскрыла сценарий! свою грудь широко и сказала, ну, наконец-то, Будешь Слава, мужиком! Я ж тебе об этом и говорил, что мне нужно большую роль давать в твоем И фильме. вот так началось спасение фильма. Это первое спасение, а в дальнейшем у Любы там хитрик, и даже больше спасения вот Ну, этой это картины. постепенно, да, об этом То есть это уже рассказываем, это да. фильм не только мой. Вообще фильм это всех актеров, которые там снимались. Так, подождите, а Евгений? Да, а про Что, Евгения... как забыли, как он появился? Замечательная Я так поняла, что история, очень... да. Да, Дело в том, что просто. мы со Славой уже, когда, значит, Очень подружились просто, и да. уже начали работать над фильмом, подготовкой к фильму, я в Москве Славе предложила сходить на антрепризный спектакль, который Да. называется «Продается детектор лжи», я в был- котором был играю в Москве, я. было время. Да, играла я главную И роль, я, Женечка да. главную роль, и мой однокурсник актер Игорь Томилов. У нас всего 3 актера, и мы все в главных ролях. Что спектакль безумно смешной, Потрясающий комедия. спектакль. Да. Слава посмотрела, тебе рассказывай про свои ощущения. Я смотрю спектакль и вижу, что у меня есть еще один актер, которого нет. Вот если все остальные роли были распределены и Любаня спасла директора театра, то у меня не было режиссеров. То есть персонажа Фильме. не было вообще задумано. Да, персонажа такого. не было Да. как такого, как И- персонажа, да. То есть он у меня был в голове, но актера, который мог бы сыграть эту роль, у меня не было. И когда я увидел Воскресенского, я не мог досидеть конца спектакля, чтобы не вломиться в гримерку и не упасть на колени и сказать «спасите фильм». Но я не сделал это, потому что мне нужно было посоветоваться с Любаней. Она говорит, я говорю, вот он должен играть эту роль. А читаю сценарий, так иди и скажи ему, что ты. Иди просто. Я говорю, как просто? Ну вот просто так иди и скажи. Вы сразу согласились? Ну, а что же, там, где Люба, там и я. А что? Тут нечего даже думать, да. С Женей так давно знакомы, еще с студенческих лет, можно сказать, хотя учились я в ГИТИСе, он в Щукинском училище. Да, да. Плюс у нас с Женечкой были общие съемки, курортный «Курортный роман, мы с ним роман», играли просто 2000 в год, паре, да. да, Да, играли, снимались да. потом. Ну, в общем, у нас как бы по жизни мы все время с Женей как-то вот где-то рядом. И уже фестивали настолько рядом, конечно, да. друг другу доверяем и Знаем, верим, и да. знаем, что как бы когда я сказала, Жень, давай, он сказал, ну, а ты? Я говорю, естественно, ну, я давай. Вы знаете, я хочу сказать нашим зрителям, что сегодня мы работаем в прямом эфире, и можно звонить и задавать вопросы нашим сегодняшним гостям, которые сегодня вечером у нашего камина. А пока маленький фрагмент. Кстати, про вас. Про нас? Да? Про меня. Про вас конкретно. Хорошо, Внимание на экран. давайте, да, посмотрим. Да. Смотрим.
Поехали. Твоя сестра идет. Несчастье. Постой-ка. Что там за бумагу в рукав ты прячешь? Я? Да, ты. Не понимаю, что ты хочешь мне сказать. Ты пошлой отговоркой вторично отвечаешь мне. Когда тебя просила выслушать, ты не захотела слушать меня. Угу. Я, не хотевшая узнать, что ты сказать пыталась, желаю знать, что захотела ты утаить. А как ты можешь узнать, раз я молчу? А? Отдай письмо. Ты об этом? Хотя насильно ты пытаешься отнять, но ты его не увидишь больше. Отдай письмо! Отдай немедленно письмо! Нет! Отдай! Нет! Отдай! Отдай! Нет! Нет! Отдай. Нет! Несносная сестрица, отдай письмо! На сегодня все. Завтра пойдем дальше. Текст знать на зубок. До свидания. До свидания. Ирина, чтобы как бы Да. не раскрыть всех, ну, драматургию всего фильма, она показала не ну, как бы по нарастающей. Там намного интереснее эпизоды именно с Евгением Ну, Воскресенским. мне показалось, что фильм как же раз фильм о будут театре, смотреть. Но вот там тут как есть раз фильм, но режиссер, там есть его эмоции, конфликт ни одного режиссера с слова актером. почти. Но вот он переживает, он все у него на лице нарисовано. И у меня вопрос к вам, Евгений. Ну, два режиссера на площадке. Один режиссер как режиссер, а другой режиссер как актер. как актер, Не да. пытались ли вы Чего? поруководить Копировать? процессом, пересянуть несколько на себя Да, одеяло? вы знаете, нет, поскольку фильм делался практически вот так вот, да, есть такая спонтанность какая-то, вот он меня увидел, конечно, там не все было прописано, мы что-то, конечно, придумывали, естественно, и Слава соглашался с моими какими-то предложениями, там, вообще все режиссеры соглашаются с моими предложениями, и Ильдар Александрович Рязанов, Царство Небесное, и там, и Швейцер, и так дальше, и Масленников, везде все соглашаются. Ну, как-то было такое обоюдное какое-то желание сделать что-то лучше, поэтому какую-то фразу я придумывал, что-то это. Мы, конечно, советовались и так дальше, но, в принципе, конечно, все это немножко режиссировал ролл тоже и я в том числе. Слава, тяжело режиссеру снимать режиссера. Вообще, снимать профессионалов очень легко. А роль, она с кого-то писалась? Вот кто-то был прототипом? Или вот вы сам по себе... Как вообще вот она родилась? да Это вы такая знаете, очень необычная. Нет, роль надуманная, Роль взята из надуманная. несколько типажей режиссера Да. и режиссеров, и сделано. Это один из, наверное, милых режиссеров, не деспотов, не которых, скажем так, это прототип душки режиссера, но со своими амбициями. Его же наблюдение. имя же режиссера Это Константин Сергеевич. Да, Константин Сергеевич, это наблюдение с моей И его все дразнят там Станиславским. Я должен сказать, что это И наблюдение. он да. себя, вот это же фильм о актерах провинциального театра, и там есть момент в фильме, где он Да, да. во время репетиции задумался, там тратится актер, а он в это время мечтает, как он Думает, попал да. в Москву, и уже он режиссер Московского театра. Да. И там еще Это есть... наблюдение со всеми этими режиссерами, которыми я работал, в общем, в каком-то смысле. У кого-то какое-то слово, у кого-то движение, у кого-то какой-то там фарс, какие-то там походка и так дальше. Вот все это наблюдение с теми режиссерами, с которыми я работал уже 30 лет, в общем-то. И в кино, и в театре. Да. Да, Любовь, теперь у меня к вам вопрос. Вы директор театра. И, как сказал уже Слава, роль-то получилась, должна была быть мужской. Да. Но она была настолько женская. Вот настолько она была вот... Вы ж там как мама в этом фильме. А так вот Да, да, изначально да, да. и мужчина-то И я должен был очень рад, таким что так быть. получилось, что Да, отказался мама. мой друг. И когда он посмотрел фильм, сказал: Слава, я бы ни за что так не сыграл Ой, ну ладно. да, Говори, говори, папу говори, и говори, маму. да, Так приятно то говори. есть, говорит, вот реально лучше не придумаешь. Вот она, я бы не сделал так. Там Ну, даже и как всё. меня зовут там за глаза персонажа-то в театре. Свой пацан. Свой пацан. Ну да. То есть, Актер, директор театра, свой пацан.
Да, Да. Вы Актер. знаете, Да. вот мы с вами разговариваем Это- сейчас на одном языке. Мы смотрели фильм, мы знаем, о чем мы говорим. А я могу могу предварить как бы для зрителей, да, то, что они будут смотреть. Естественно, мы не будем сейчас рассказывать сюжет, секрет, Не потому надо. что интрига должна сохраняться. Я могу сказать только одно. Я сыграла в этой роли мечту актеров о директоре театра, Да, которым да, бы да, он да. должен был быть, дорогие Да. директора, если вы посмотрите этот фильм. Будьте такими. Старайтесь стремиться вот к этому, да, потому что это Стремитесь к наша такому. актерская мечта. Я вот Да. постаралась вот это воплотить. Она прощает практически все машинистам сцены. Актерам тоже. Если есть, скажем так, заместители у директора, которые пытаются наказать или вообще уволить актера или машиниста сцены с театра, то вот как раз директор театра, как свой ребенок, неважно какой он, жулик или... Это свой ребенок. Вот, кстати, вы знаете, интересная такая сейчас вещь произошла со мной в нашем театре, в театре Маяковского, в котором я работаю в Москве. У нас новый главный режиссер и новый директор Леонид Ашарин. Я не хочу как бы, да, использовать рекламное время. Режиссер Карбаускас. Просто режиссер, да, Миндолгас Карбаускис. Но вот на гастролях театра Маяковского, вот я как раз вот эту ситуацию, которая у нас была в фильме, когда я как мама, да, как директор, как папа. Я была самая старшая из актеров, поэтому мы вдвоем с Леонидом Вячеславовичем следили за нашими артистами просто как два этих самых Квочка и Петух над своими, значит, цыплятами. Потому что молодые, они их все время куда-то заносят. То туда пойти, то сюда пойти. А у нас переезды каждый день из города в город. И вот мы с ним, значит, буквально, я говорю: Лень, ты этих ведешь по номерам, я этих веду по номерам. И вот мы с ним как папа с мамой, реально. И вот я потом смотрю, думаю, господи, ведь это же вот я один раз сыграла вот такой похожий персонаж как раз в «Третьем звонке». Вот что удивительно. То есть у меня подсознание потом реально пришло как раз к реальности. То, что я сыграла в кино, оно привело потом к ситуации в жизни. Так бывает. Ну, давайте посмотрим фрагмент, который, вот на мой взгляд, на взгляд зрителя, который показался мне наиболее яркий, который вот, настолько раскрывает вашу душу и вашу роль. Так что внимание на экран. Посмотрим. Да, давайте. Интересно. Что там раскрывается? Уважение взаимное. Ответственность мужчины перед семьей. А если у него сейчас нет этой ответственности перед Инкой, перед дочкой? Да где же он ее потом возьмет? Может, он вообще такой попрыгунчик? Прыг-скок, прыг-скок. Из койки в койку, семьи в семью. Ну что ты мне так ничего не скажешь? Ал, Мне нечего сказать. ну как нечего? Ты что, действительно готова увести из семьи Ромку? Я никого не заставляла. То есть ты хочешь сказать, что ты вообще ни при чем, что это он сам, да? Тогда давай проверим. А вот давай, знаешь, что сделаем? Ну, вернее, ты. Ты вот перестань с ним вообще общаться. Запрети ему вообще к себе приходить. Просто скажи нет и все. Вот представь себе, что ты отказываешься от ситуации. Проверь, просто его проверь. То есть ты не выгоняешь его по-настоящему, как бы так, понарошку. Проверяешь. Давай ему такую проверочку устроим, а? И вот ты тогда посмотришь. Вот если он через какое-то время вернется к Инке, значит, это все не настоящее. Значит, ему просто показалось. Знаешь, как страшно обмануться, детка. А еще страшнее, когда ты действительно поверишь и доверишься ему, самое страшное. А он тебя обманет. Ты же уже один раз это испытала на себе. Тебя что же бросали? Ты чего хочешь, чтобы Инка была брошена? Ты хоть чуть-чуть проверь по-настоящему, надолго это или нет. Ал, Господи, ну будь ты мудрее, что ли. Ну не поддавайся ты этой минутной слабости, стань сама сильной. Ал, Господи, ну я уж не знаю, как тебе сказать. Ладно, все понятно.
Ну, тогда давай так, деточка. Расписывайтесь. Ну вот видите, Да, разве да. мужчина, я не ошиблась. Мама, правда? Нет, это Мама Настолько, театра, да. мама театра. Вот эта сцена Абсолютно, очень... да. И она одна из самых таких сильных, и у нее история своя. Мурашки, у да. этого эпизода своя история. И Что любовь. за история, Люба, расскажите. Ну, в двух словах буквально, вы знаете, очень бывают всякие ситуации неожиданные на площадке. Вот мы приезжаем, и Женя на съемку, и Слава спрашивает: ребята, а вы можете еще один день побыть? Мы говорим, мы с Женей так посмотрели, да, можем завтра еще остаться. И Слава... Не так было, Да, наоборот. Ну, а как? Мы отснялись один день, я Да. рассчитывал на Вы вас только хотели. на один день. Я написал сценарий, Мы уже чтобы- билеты купили. Да, Уже да. билеты были куплены на завтра Да, на да, поезд, да, да. и мы сегодня отсняли, 12 часов отсняли, вечером сели поужинать, и Любовь так между собой вы переговорили, и тост сказали, что, ну, Слав, нам так понравилась вот эта компания, Что мы с удовольствием... и завтра до Да. поезда, Да, если да. ты за ночь, Да. напишешь Да, еще да. что-то, мы сыграем. Да, сыграем. Я сказал, ребята, сидите, отдыхайте, я побежал. Да, да, да. И я не спал всю ночь, до завтра, до утра, до съемок. Я писал сценарий на них только двоих. И я утром всем, правда, съемочный да. день, все пришли на съемку по КПП, по вызванные актеры. Я говорю, ребят, простите, пожалуйста, но у меня останетесь только ты и ты. Вот вам новый текст. Пока Прям в на курилке, ходу. на То ходу. есть То есть буквально я с ночью колес, да. написал, а им принес, и говорю, и вам. Да. Значит, готовимся, читаем, Да. сейчас разведем, сейчас Да. все отрепетируем и будем снимать. И только мне говорит Слава следующий текст. Люб, ты знаешь, вот единственное, чего я не успела написать, мне нужен твой монолог такой минут на 5. Минут на Вот 5 в минут кино. на Подумай, 5 да, монолог. кино, минут на 5 в кино. Одним кадром. Так. В драме, в мелодраме. Напиши его сама. А я, Нет, знаешь, я сказал, вот да. мне нужно, чтобы ты сказала Да, об нет, этом, я об сказала, этом и об да. этом. Я говорю, о чем? Ну, Он да, говорит, да, вот да. мне нужно конкретно вот такую-то информацию, вот такую-то информацию, чтобы вот этим закончить. Я говорю, а между все остальные 5 минут? Он говорит, ну а это Люб уже Нет, сама говорит, как-нибудь, а что да. будет говорить моя партнерша? А я партнерша. говорю, она будет молчать. Она, да, То есть вообще, я говорю, ну 2-3 слова она Практически. вставит, потому что монолог только твой. да. Нет, ну сцена Мало того, потрясающая. времени достаточно мало. Он говорит, ну, час у тебя есть. Короче, А мы я- сняли то, что было написано, а теперь, говорю, снимаем импровизацию. А Но, я- говорю, мне нужно то-то, то-то. Да, а я понимаю, что такое кино, да, я с 8 лет в кино, естественно, это сначала общий план, потом средний, потом 1 восьмерка, другая, третья укрупнение. И я понимаю, что одно дело, я симпровизировала один раз, и все, отсняли. Да. А я понимаю, что мне надо будет эту же импровизацию повторить еще раз 6-7, а получилось даже больше, как минимум. Вот это был взрыв мозга практически, поэтому вот, может быть, Ну, это получилось. Нет, наложилось. взрыв мозга был. Выстраданность, Ну, это дальше, да. ну, да. Выстраданность моя вот самой ситуации, что я должна это все запомнить, не забыть про это сказать, про это, она и наложилась очень хорошо на сам персонаж в результате. Но потом произошла еще замечательная одна история. Вот. То есть А так можем как историю? Да? Чуть-чуть. Да. А, Вы давай. меня извините, пожалуйста, Да. потому что уже давным-давно мне показывают, что есть звонок в студию. Ой, и давайте. человек давно висит Третий на телефоне. звонок, и у нас Третий звонок. звонок. Первый звонок. Первый У вас звонок, У нас первый. первый звонок, да. Первый звонок. Да. Алло, мы Первый слушаем звонок. вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Да. Добрый вечер. Как вас зовут, Я представьте? вот Добрый хотел вопрос задать. Обратиться к Вячеславу, как к режиссеру-постановщику. Собирается ли он снимать что-то дальше? И если да, то как он посмотрел бы на то, если бы я предложил себя в качестве актера в его новой работе? О, вот это А, интересно. интересно, да. Очень хороший вопрос, и сразу отвечаю. Я знаю, в качестве, в качестве актера, да, если только вы будете и в качестве продюсера. А уж мы подтянемся. Мы подтянемся. Ой, за язык вас никто не тянул. Уважаемые слушатели, скажете, я вам рождается, хочу сказать, да, что новый проект. кино, ну, скажем так, недешевое Вещь, удовольствие. да. Вот. И даже если все актеры, есть такое понятие актерское братство, снимаются в хорошем проекте, ну, ради проекта, ради того, что получится, Да, да, мы вот, да, просто то Подожди, нужно расскажу. какие-то все равно финансы, оператор, съемочная группа, нужно чай, кофе попить, Ну, бензин, конечно, монтажка, Дорога, дорога, транспорт, транспорт, всё дальше, да, студия, потом озвучание. Да, монтаж и все Ребят, такое. я вот скажу, что это такой тяжелый труд. И, если честно, я вот этот фильм снимал 8 серий, 4 года.
у меня не было денег, я снимался сам в кино, я где-то подрабатывал, чуть ли не гастарбайтером, я зарабатывал деньги, и потом опять продолжал снимать. Это длилось очень долго, и я вам скажу, что приятного в этом мало, кроме того, что только вот такая память остается. Нет, если он хочет сниматься бесплатно, вот мы бесплатно снимались, просто Да. вот по дружбе просто хотели Да, мы сняться в этом бесплатно. фильме. Да, абсолютно. Да. Я Если думала, он хочет, мы наверное, когда с ехали удовольствием, с Женей, Да, вот даже ехали, кто-то может думать, что Любовь да. Руденко, Нет, Евгения ничего, Воскресенская. абсолютно. Да, может, они, конечно, ну, деньги... Ехали с Женечкой в поезде в СВ, и я И говорю, да. да. Не, то нам есть, купили естественно, билеты нам туда-обратно, оплачивали, да, билеты нам А, оплачивали. Да, и- билеты опять же, вот, да. И мы, значит, Хотя пока бы. ехали с Женей, я Жене рассказывала преамбулу, как это все Чего, родилось, да. да, из чего все это. Я рассказала, что как Слава, он даже свой бизнес продал, там, я уже не говорю про машину, про все остальное. Всё из Он дома. все практически, да, все, Да, что было, картины, да, да. чтобы вложиться. И вдруг Женя говорит, слушай, а я откажусь тогда от гонорара. Я такая, и мы А потом приезжаем, еще я говорю, день «Слава». съемочный подарили. Еще один съемочный Да. день И подарили. потом еще приехали, еще один раз Да, приехали. поехали. И да, они хотели Еще один сначала раз что-то приезжали, заплатить, потому хоть что надо было немножко. Я говорю, доснимать. ну раз такая ситуация, давайте уже не будем, раз мы бесплатно работаем, значит, просто вот за идею, Не, ну мне, что это мне о театре. хочется верить, что Да, потому что фильм сам по себе вам конечно, понравился сценарий, да, поэтому вы конечно. снимали. Конечно. Конечно, естественно. тема ГЭ бесплатно о никто не театре, снимает. Конечно. театре, это что, друзья, тема, которая для нас интересна это для нас. настолько Спасибо за близкая звонок, так что тема. Спасибо. Всё как в театре. продавайте квартиру, Как в снимем театре. кино. На второй Давайте звонок. квартиру снимем, а на второй Второй звонок. звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем, говорите. Алло, здравствуйте. Вы знаете, я немножко простывшая, поэтому много говорю. Мы тоже Меня все, зовут Александра. мы все простывшие нормально. Наш человек. Я вообще, конечно, очень удивлена. У нас, насколько я помню, это вторая передача, да, «Вечер у камина». Я Да. чувствую, что скоро стану поклонницей этой передачи. Спасибо. И в прошлый раз, Благодаря по-моему, было ведущей. 2 гостя у ведущей, в этот раз уже 3. Растем, да? Да, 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 Вот. сейчас 4. Удивляюсь ведущей самой, поскольку интересно, где же она берет таких героев? Это интрига, А. и маленький секрет. У меня много друзей. Хорошо, Кино это делает здорово свое на дело. самом деле, потому что, мне кажется, и канал наш лучше становится. Я вот в последнее время начала его смотреть с удовольствием. Вот. И особый интерес у меня, конечно, к актеру Евгению Воскресенскому, потому что я помню его по сериалу Иоанны Хмелевской. Да, что сказал покойник. Что Да. сказал покойник? Я просто без ума от этого сериала. Замечательная роль у него там была. Вот. Ну, про Любовь Руденко ничего не скажу. Вот прям такая вот мама. И у меня всегда образ ее с образом мамы, с образом хозяйки такой вот. Мамуля, да. Ну, а так как вы сегодня очень бурно обсуждали ваш сериал, я думаю, что это не последняя ваша общая работа. Спасибо Да. большое. Мы бы Спасибо. тоже надеялись Спасибо. на это и очень бы хотели, да. Как раз, видите, как человек. Интрига. Еще человек не знает, а уже предугадала, что в 8 серии в конце написано. А что там написано? Фильм не Продолжение. закончен. Продолжение следует. следует. Это первый сезон. Да. Это первый Я сезон. думал, Конечно. что я умру с ним, с этим фильмом, первым сезоном. Он пожил. Еще звонок Выжил, показывает, Ирина, да. еще показывает Еще звонок, звонок. еще показывает звонок. Еще да. звонок, слушайте. И еще звонок. Ну, я давайте. столько много Какие- сама заготовила вопросы, но Какие- тем не какие, менее. Давайте с Давайте публикой пообщаемся, послушаем. поскольку Давайте это вторая послушаем. передача. Добрый вечер, Да. мы готовы вас послушать. Со Говорите. зрителями надо, конечно, общаться. Алло. Алло, Да, мы слушаем вас. алло, здравствуйте. Здравствуйте. Добрый вечер, да. Говорите. Слушаем. Здравствуйте, меня зовут Марина. Вот у меня такой вопрос к актерам, к режиссеру в большей степени, наверное. Вот вы так много отдали этому сериалу, а не жалеете вы о том, что вы совершили? То есть вот если был бы выбор, вы пошли бы по этому пути? Пошел бы, пошел бы. Хороший вопрос. И прям яблочко. Да. Честно хочу сказать, что ну, это же годы жизни однозначно вырванные. Если бы я был сыном Михалкова, Кончаловского или ну, понимаете, о чем я хочу сказать, то, естественно, моя жизнь в кинематографе и мои успехи были бы пропорционально фамилии. Вот. Очень, это огромная иллюзия, и мои мечты и все остальное разбились о борт корабля кинофестивалей,
международных, в которых я только доходил до финала, но призовых мест я не получал только по одной простой причине, что... Ну, Слав, ну вы же знаете, Стойте, что... дайте я закончу, я закончу. Вот. И я хочу сказать, что я много раз у меня опускались руки, и вплоть до того, что и дома проблемы, в семье были проблемы из-за этого. Кино — это наркотик. Я из дома выносил все, потом заносил. Ну, то есть, поймите, меня по одной простой причине как бы со мной продолжали жить в семье, потому что я выношу, у меня наркотик другой. То есть я пытаюсь что-то сделать, заработать. Творчество, семья вся творческая. То есть мне сказали, он наркоман до конца жизни. И я пытался бросать, я и бросал. Но проходит какое-то время, ты спать не можешь. Вот. Я, наверное, может быть, и бросил бы. А может быть, я бы сделал сейчас все по-другому. То есть, вот пройдя такой путь и опыт, и набив шишки, я бы, может быть, сделал бы все по-другому. Не все, а очень многое сделал бы по-другому. Спасибо, Марина, за вопрос. Меня аж тронуло. У нас еще звонок есть. И давайте попробуем еще раз послушать. Добрый вечер, мы слушаем вас. Алло. Да, добрый вечер. Я хотела бы спросить такой вопрос. Было ли сложно вам сниматься в данной передаче? Что-то не получилось, видимо. Было сложно сниматься в этой передаче. Да нет, прекрасная передача. Нет, здесь, во-первых, замечательная Ирочка. По-моему, тут во-вторых, детский... камин. Нет, а до этого хорошо очень сказал предыдущий, звонивший человек, что очень благодаря передаче, Ира, приятно второй раз смотреть уже, вот передача только идет второй раз, выходит в эфир, да? То есть благодаря Ирине появился интерес к программе, к передаче. Да. Ну, и поэтому, наверное, мы просто, Ирина пригласила меня, но прийти без этих людей я не мог, поэтому вот спасибо Ирине. Мы встретились, благодаря... мы не виделись с прошлого года. Мы обращаемся. Со Славой, кстати, мы тоже на фестивале познакомились на православном. С третьим звонком. Да, с третьим звонком как раз он был. Фестиваль «Встреча». И мы уехали с фестиваля православного кино, да. Получилось так, что нам было по пути, я была на машине. Славе нужно было быстро попасть в Москву. Нет, я знал, что мы ничего не выиграем, поэтому я награждения не остался, и мы уехали. Я попросил подвезти. Я не случайно завела тему про православный фестиваль. Потому что фильм, ну так, я маленькую интригу приоткрою, да, он начинается как бы очень так весело. Мурашки. Весело, привесело, но потом сюжет фильма заводит совершенно в другое русло, в то, до которого никто вообще не может совершенно подумать. Прежде чем мы продолжим, Слава, давайте посмотрим фрагмент, а потом я задам вопрос, который, не могу не задать. Да, конечно. Да простит меня зритель, у которого звонок. Мы ответим. Извините, добрый день. А вы не знаете настоятеля в монастыре? Добрый. Ну, настоятель вроде бы уехал. Вы опоздали на полчаса. Вряд ли он уже сегодня будет. О, приветствую. Давно не виделись. Это вы? Приветствую. Сынок, не беги один. Подожди меня. Ваш? Да, мой. Тот самый? Да, тот самый. Какими судьбами? Приехали поблагодарить Бога за чудо и за помощь. Вы ж, наверное, не в курсе. Вас тогда с нами уже не было. Вы в келье тогда жили. Я же нашел деньги под подушкой. Сначала ошалел от счастья, а потом решил, что кто-то перепутал, и настоятелю отнес. А он сказал, что это Господь послал на лечение сына. Папа, смотри, что я нашел. Все это, конечно, трогательно. Я все понимаю, чудо чудом. Но деньги — вещь материальная. Кто-то мне их под подушку же положил. Ну, они хоть помогли вам? Еще как. Мы смогли сделать операцию. А главное, вовремя. Еще несколько месяцев, и все. Но это главное. Как представлю, что его могло бы не быть. Теперь на шаг не могу его отпустить. Нарадоваться не могу. Ну, тогда бы девочку не помешало. Уже. Как уже? Из детдома взяли. И только взяли, и тут жена забеременела. Ну, поздравляю. Спасибо. Рад за вас. Спасибо. Вы-то как? Как видите, все хорошо. Все, слава Богу. Пап, ну пошли. Ну пошли. Ты же обещал мне показать дом Боженьки. Все, пошли. Ну мы пошли.
А, да. Вот, передайте наместнику. Это деньги, которые я нашел под подушкой. А почему именно наместнику? А кому еще? Я думаю, это его работа. Хороший он человек. А если все-таки не он? Ну, значит, еще есть хороший человек на белом свете. А эти деньги пригодятся еще кому-нибудь. А вам? А у меня все хорошо. Так у вас же скоро прибавление в семействе. Да все хорошо у меня. Меня назначили директором завода. Так что все в порядке. Ты смотри. Везет же людям. Оно и правильно. Слава, Да, ну, вот насколько я знаю, это не совсем выдуманная история. Да, вот история именно вот с прототипом вот этого героя. Так получилось, что когда я начинал снимать фильм, я был актером драмтеатра. Вот. И мне из-за кино пришлось уйти из театра, потому что я все свое время начал отдавать кино, учитывая, что мне нужно было нанимать инженера по видеомонтажу, цветокоррекцией заниматься. Человек должен был, нужно было монтировать по звуку, нужно прописывать было в студии полностью весь звук, нужно было актеров полностью озвучивать в студии. Этим нужно было заниматься. А так как я пытался сфилонить с театра с ролей многих, а я был одним из ведущих актеров, я играл главную роль. Могилевского драматического театра. Да. Ну, не все, но как бы мог бы играть все. То есть у меня не было амбиций таких актерских в театре, чтобы просто уже все играть. Мне директор предложил. Ну и закулисные интриги. Я же половину актеров снимал в театре, а половину нет. Ну, естественно, какие-то обиды были и так далее. И мне директор попросил, говорит, если тебе получится все в кино, ради бога. Но если нет, мы тебя ждем через полгода. Вот твоя гримерка, вот твоя фамилия на дверях, там, возвращайтесь. И меня из театра как бы вежливо попросили. Как бы. Ну, очень вежливо. Но, правда, вот с таким условием. И мне пришлось уехать. Я уехал в Москву, пытался устроиться в московские театры. И тут мне поступило предложение из ТЮЗа, город Тверь. А про мужчину-то? Так вот, Да. быстро расскажу. Я в Тверь попал, меня встретили, я попал в ТЮЗ, меня взяли в ТЮЗ и вечером уволили. Ну, меня пригласили как актера, а в интернете узнали, что я еще режиссер. Режиссер сказал, мне второго режиссера в театре не надо. И получилось, что нужно было что-то решать с моим героем, что-то с фильмом. И я решил, а не написать ли мне дальше продолжение фильма, сценарий Уже про монастырь. Практически про себя. И я про этот свой фильм, уход, про свой уход, как бы, да. главный герой, это как бы, плюс-минус. Да, И плюс-минус, попав конечно. в монастырь, Мы все равно Жизнь думаем всегда, вносила свои все равно, да, все равно мне надо так было где-то иначе жить, это у меня наша закончились жизнь, деньги, я да. понимал, что в монастыре Всё равно могу это жить наша жизнь, послушником. понимаешь, да, да. Я ушел в монастырь, и там попросил писать сценарий. Я показал фильм, первую часть смонтированную. Я говорю, вот я хотел бы продолжить. Говорю, для того, чтобы продолжить дальше историю героя с монастырем, надо жить в монастыре. Вот живите и пишите сценарий. Я Не жил... просто живите, а еще работаете. Ну, на самом деле, мне работать там не давали. Работать мне не давали. Нет, работать мне не давали, по большому счету. Мне выделили, ну, не сильно, скажем так. Они сказали, твоя работа — это кино. Пиши хороший сценарий. Вот такими книгами я обложен был. У меня был личный консультант из монахов, отец Авраамий. Вот. И я защитил. Он же снялся в фильме. Да, да, там, там снимались. Так вот я к этому подошел. Да. Значит, я 2 раза защищал сценарий у наместника монастыря. Я настоятель, да. Я защитил. Это, кстати, не и стал Лостолбенская пустыня. Не Лостолбенская пустыня, это монастырь Тверской на острове. Да. И я защитил сценарий, и мне попросили, говорит, а вот у нас есть несколько историй, произошедших в монастыре. Вы могли бы вкрапить их в свой фильм, вот эти истории. И вот история с этим человеком, не буду рассказывать как бы сюжет, иначе это не будет так трогательно. Пусть зрители посмотрят. Да, и он получился просто, наверное, лучший из съемок в монастыре.
Вот именно прототип этого человека, который... Реальная история. Реальная история, да. бизнесмен, который ушел в монастырь, потому что умирал ребенок. И он ушел молить Бога. И он его спас. Да, все. Ирочка, больше не рассказывайте. Я хочу извиниться перед человеком, который так долго... У нас еще есть звоночек? Нет, он, еще наверное, уже ушел. Ушел уже. Нет, есть? Нет, есть. Есть, Давайте да. попробуем Спасибо связаться. за терпение. Добрый вечер. Да, спасибо, да. Да, вы уж извините, что так долго вам пришлось ждать, зато мы сейчас с удовольствием вас послушаем. Да, ничего страшного, добрый вечер. Хотела бы узнать у всех актеров, что для каждого из них было самым тяжелым и запоминательным таким моментом в данной работе на данном фильме. Да не знаю. Самый тяжелый момент для работы в фильме. У нас такая была команда. Тяжелого не было Нет, ничего. вот у меня, говорю, единственное, что было тяжело, вот этот монолог, который мне пришлось просто буквально придумывать на ходу. Тяжелым было, наверное, еще, я вот перебью, Любань, наверное, в монастыре. У нас был в ограниченный, монастыре, да. там же служба в идет, монастыре, а да. мы снимали в храме. Да, потрясающая да. съемка в храме, В храме, накануне да, в храме праздника, вот это, да? Да. И когда вот у нас начинается съемка, нам разрешили снимать в самом Славе, разрешили, Да, благо он там уже жил, да. разрешили снимать в самом Я стал храме. братом монастыря. Да, уже, мы всё. приехали, я была за рулем, я ехала, понимала, что я должна довести съемочную группу и нашу всю, и оператора. Две или значит, три Костю, машины да. у нас ехало. Да. Вот, мы приехали туда ночью, и ночью сразу же выставляется кадр, Свет, камера, всё свет, быстро, все, а в 6 утра монахи Заходят начинают монахи. готовить к службе. Нет, уже служба храм начинается. реально Да. начинают готовить. И вот это Мы потрясающе. должны Мы были стоим, я успеть. понимаю, на нас За камера, ночь, значит, за ночь. оператор Костя Власов на нас, значит, камеру А они ходят, снимает. не обращайте на него Сзади внимания. Слава, я, Женя, а сзади вот так вот буквально тени, Как тени ходят. И мы снимаем такие, эту да. сцену. Мы В понимаем, черном что монашеском происходит одении. какое-то таинство Да, невероятное, в что черном происходит такие какое-то монахи. сумасшедшее совершенно событие, которого даже невозможно было предугадать. Я говорю, снимай, пусть их будет видно, потому что это настоящая жизнь. Никто не роптал, никто не ворчал, никто, наоборот, было ощущение, что они нам помогали. А это приказ наместника, никто там слова не может сказать, потому что когда я просил, там были такие типажи, я говорю, я среди актеров не найду таких типажей, еще с такими... Бородами, да. Да. Он сказал, значит, им же нельзя не сниматься, не фотографироваться. Вот ты будешь сниматься, вот учите роли. Говорит, батюшка, отец родной, как, я в кино? Это тебе послушание. Да, и все. все. И все, попробуй ослушаться. Да, и монахи так сыграли, там есть пару таких эпизодов. Их озвучивали профессиональные актеры. Потому что они зажаты были, понятно, что для них это было тяжело. Да, даже от одного пришлось отказаться. Очень большая роль была прописана. Я так жалею, такой кусок, вырванный из монастырского этого сценария, потому что он то есть он был настолько разговорчив, активен и так далее. Когда включалась камера, свет, он забывал про все на свете, краснел. Авраамий. И мы так и не сняли очень много. Сильнейшие сцены мы не сняли. Я был такой расстроен. Но вот получилось, что получилось. Ну, у нас остается совсем мало времени, и начиная с завтрашнего дня жители Ленинского района будут смотреть фильм «Третий звонок», и я хочу вам предложить, пожелайте что-нибудь перед просмотром. Ну, знаете, как у вас же такой, тоже своеобразный экзамен. Да, конечно. С завтрашнего дня начинаем. Да. Давайте со Славы начнем. Слава, давайте. Ага, с меня. Времени мало, давай скорее, чтобы тоже успели пожелать. Не судите строго, с одной стороны, а с другой стороны, приятного просмотра. Если не нравится, переключите канал, и все. Можно я ему вот так вот подкручу вот здесь вот шарики и ролики? Короче, так, ребята, значит, все дорогие телезрители, которые будут смотреть этот фильм, во-первых, я вам завидую, вы его увидите первый раз. Мы это уже смотрели, естественно, и то не до конца. Вот сейчас я увидела некоторые сцены, которых мы тоже не видели. Поэтому я вам желаю получить удовольствие колоссальное. И если хоть какая-то мысль в этом фильме заложенная достучится до вашего сердца или до мозга, или до души, мы будем просто счастливыми людьми. А я всем желаю любви, еще раз любви. Евгений? Мне кажется, вы знаете, мы хотели как лучше. Поэтому получилось ли как всегда или все-таки не как всегда, это вам судить. Я надеюсь, что у нас получилось не так, как всегда. Удачного просмотра. Ну а вам я хочу пожелать, чтобы во что бы то ни стало продолжение фильма все-таки состоялось. И кто знает, может быть, это вы еще переплюнете Санта-Барбару.
Вот. Ну, в хорошем смысле этого слова. Мы с удовольствием. Мы А с если удовольствием, еще найдутся помощники и спонсоры Помощники, в спонсоры, вашем да. прекрасном городе Вот Видное? кто там хотел в кино вдруг, сняться? действительно, Да. мы будем только рады. А мы Звоните будем на продолжать студию. сниматься бесплатно. С То есть удовольствием. руки и сердца Да. открыты. Да. Открыты Да. для... Хоть все видное для снимем. всех Я перепишу возможных сценарий, что предложений, герой для всех попадает в предложений, Видное да. и работает на телеканале Видное. Спасибо вам большое. Спасибо за Приятного уделенное просмотра, время. Спасибо Ну что, вам. дорогие друзья, я надеюсь, что вам сериал понравится. А если что, звоните. Мы настроим вас так, что он вам обязательно И понравится. пишите после просмотра сериала на сайт. И смотрите передачу Нам будет интересно. «Вечер у камина». «Вечер у Спасибо камина» с большое. Мы, может Ириной. быть, Ирина может нас пригласить, как посмотреть сериал. После Если вы можем приедете, приедем будем очень благодарны. И пообщаемся со зрителями. Если у И них больше такой вопросов интерес, будет, да? и больше Но это не вопросов 45 будет, тогда минут надо. Ну, да. Мы договоримся. Договоримся. Мы Да, договоримся. договоримся. Сериал у Спасибо. камина. Всем большое спасибо. Спасибо большое. Приятного просмотра и до новых встреч в эфире. На 8 дней мы поселимся в Видном. Все Да. квартиры.